Я Вагапова Алина. Моему сыну 7 лет. На протяжении 3 месяцев мы не могли вылечить у него кашель. Разные врачи ставили разные диагнозы. Невролог говорил, что это нервный тик, а гастроэнтеролог говорил, что у ребенка изжога, а лор-врач говорил, что у ребенка сильная аллергия на что-то. Но причину так и не нашли и лечение не назначили. В компании EPL нам предложили Мелс, Альт и Стоп. После 2 дней употребления этого продукта мы наблюдали. Во-первых, у ребенка начала отходить мокрота, также гнойная слизь начала выходить из носа и из глаз. И на протяжении недели кашель практически исчез. Мы очень благодарны компании EPL за то, что они нам предложили этот замечательный продукт.